2017 году Украина планирует потратить на перевооружение более 40 миллиардов гривен. Новую технику и капитально отремонтированную старую часто показывают журналисты. Попадает ли она на передок? Платят ли бойцам обещанные премиальные? И каким они видят будущее украинской армии? Кто высота «Зенит», Педрозил, Дика качка. задний підрозділ сил сил. Летчики служат возле Донецкого аэропорта. Правда, в силу окопной войны авиаторы не летают. Они превратились в пехотинцев. Идем, тут вся же нема. Тут все протоптано. Влево, вправо, там уже есть. Это передовая. Экскурсию проводит один из командиров с позивним «Морган». Тут все разбито, Тут нема ни единого живого места. Вот 150. Недавнешняя. Там тоже 150. -ка. Служат здесь в основном кадровые военные. На передок все попросились добровольно. Тут тоже ужасно была смерть одного вискослужбовца при взрыве. Ему упала плита на ноги. От болевого шока скончался, мы так и не смогли принять до А вот и сама передовая. Край подконтрольной Киеву территории. Любима Даша. В принципе, самый такой аппарат, который нас выручает. Крупный калибр. Стрілкової зброї з 12,7 крузі. В принципі, сепаратисти бояться цього апарату. Дальність до 4 кілометрів прицельно. Спасає. Ці бліндажі воєнні во время час найжесточених бойов. Це не було взагалі місця. Такі маленькі обрити, то ми так лягли, блідок. Зранку як прийшли, подивилися, купа осколки довкола нас було так, как аналіти охоронити, нас тут спасли от це усього. Она не накрыла ни осколками, ни ничего. Сегодня здесь все облагорожено. Ждешь? Сюда. Так что цивилизация. Да. Все мои хлопцы сделали. Мы тут стараемся что-то сделать для цивилизации. Чтобы было пища, то уехать. Тут наш бит. Шалаш служит домом отдыха или точкой морально-психологической разгрузки, как шутят бойцы. Наши волонтеры Нас забезпечують, як можуть, їм дуже дякую. От навіть підігнали гітару. Форму привезли, теплий одяг. Все забезпечують нас волонтери. Забезпечення армії змінилося, але дуже не набагато. Тепер головне: бойові здішні фронтовики теж не отримали. Бойові нам не виплачують. Ми вже сьома ротація на цій позиції. Бойові виплатили тільки четвертій. Я думаю, що це вирішиться з часом. Саперам дополнительно положены деньги за разминирование, но их тоже не платят, так как на это нужно заполнять специальные бумажки, которые на передок не привозят. Мы не делаем акты разминования, потому что нам их не надают. Вот и остается молодой лейтенант, впрочем, как и другие его сослуживцы, с одной зарплатой. У меня в командировке взвода 3,5 тысячи, а тут в два раза больше. Может, это только здесь такая ситуация, а в других подразделениях фронтовая реальность совпадает с заявлениями власти. Это отдельная рота «Карпатская сечь» в составе 93-й бригады. По разбитым дорогам мы едем к Донецкому аэропорту. Ну, когда я попал на войну, я понял, на пути стоит сломанная БМП боевая машина пехоты. После выхода из Донецкого аэропорта или ДАП, как сокращенно называют его военные, наши бойцы закрепились на тереконе. Мы забираемся туда побыстрее. Несмотря на перемирие, пули свистят над головой. Это стратегическая высота последний рубеж, который сдерживает боевиков от наступления на Авдеевку. Вот вдали дымятся трубы Коксакима. Боец с позывным Костя сразу объясняет, как понять, в какую сторону летит град. Логично, если идет кут то вот то ты видишь, что это, это летит не на тебя. Если вертикально пошли в залп, то это зрозуміло, что это идет в твою сторону. А більш детально ты уже почуешь, когда оно летит. Сверху аэропорт виден, как на ладони. Правда, от терминалов остались одни развалины. Эти башни в народе Близнецы едва ли не единственные здания, которые уцелели после ожесточенных зимних боев. Сейчас там позиции боевиков. Брузлитные смоги, если смотреться, Мы, мы, мы имеем метров 400. Найближчая позиция до нас тут метров 900. На взлетке подбитый танк. Он наш. Боевики все хотят растянуть его на металл, но тогда становятся удобными мишенями для наших снайперов. Данежда, братцы, треба, растянуть. Не так то, просто туда. Таскать металлолом – один из немногих способов заработать в вымышленной республике. Да там за домами кабеля, какие-то ну, все металл. Кирикон – это лабиринты закопов и блиндажей, хотя здесь их называют норами. Днем бойцы окапываются. А ночью в этих же окопах прячутся от обстрелов. Фуля дура. И кладется треба. Да и то, что снаряд дважды в одно место не попадает, на самом деле миф. Попадаю, нормально попадаю. Я тоже думал, что не попадаю, классно попадает два раза прямо в одно место. За разговорами о фронтовых буднях подходим к самому главному – зарплате. Ребята хоть и добровольцы, но у многих дома есть семьи. В боевых с 28 березня за месяц мы отримали только по 900 гривен. По 900 гривен? Ну все. Миги, а то, что до этого, то я вообще там, не понимаю, не то на 500 дадут, то еще как было вот так незразумело. Несмотря на перемирие, обстрелы здесь часто. А на провокации вестись нельзя. Андрей Иванович, на звездку. Андрей Андреевич, не стреляем. Вообще не стреляем. Минут. Так називаємо бойових тисячі гривень за день обстрілів не видели. Фактично, всі бійці, які знаходяться на передовій, кожного дня мали би отримувати тисячу гривень за до до за безпосередній бойовий контакт. А так не є. У нас ще ніхто цих грошей не отримав, хоча ми над цим постійно працюємо. але не вдається. На жаль, аружі на передке – теж все советське. А новинках военпрома воєнпрома фронтовики узнають з новостей. Но на державу не сетують. Слава Богу, діла його думки непогано. телевизору показывают, как новую технику у нас. Кому они ей дают? Где она? Я ее не бачу. За полгода я тут ни одной новой техники... А, бачил один раз. То есть КРАЗ приезжал, ну, из приезжал. Вот и все. Вместо бронемашин на ноль, то есть передовую, бойцы добираются в кабриолетах советского автопрома. О кугуарах, КРАЗах и прочих модных машинах тут только слышали. Честно? Маме надо кажется, что наша... Правительство боится нас больше, чем врагов, потому что мы можем призвать их ответы за обещания. Но сейчас война, сейчас всем не до этого. И иногда, мне кажется, бывает, что они не хотят просто победить. Не оснащая нас лучшим тем, что есть, рассчитывать на победу не стоит. Но мы все равно выполняем свой долг. Получить гонорары за подбитую технику тоже из разряда фантастики. Мое быть э, визуальное подтверждение э, того, что техника подбита. Фактично, как нам объясняется, это необходимо э, фото фотодоказ, так бійці жартують, что подбили танк там за 4 километра, теперь туда, сфотографуйтесь на его фоне и передайте нам, то тоді мы будем уверены, что вы справді его подбили. Конечно, надо пересмотреть финансовое обеспечение, потому что понимаем, что полицейский новый в Киеве или где-то получает 8 тысяч, а тот, кто там начинает получать только 3 тысячи и потом поднимается. Разве сравнимы? Риски для здоровья и жизни сравнимы? Нет. Но это совсем не значит, что в Минобороны нет денег на нормальное обеспечение своих воинов. Особенно при условии, если перестанут воровать. Потому что большое количество финансов Министерства обороны просто разворовывается. Речь идет о миллионах и десятках, сотнях миллионов гривен. Второй год Украина воюет рабочей крестьянской армией. За шесть волн через мобилизацию уже прошло 210 тысяч украинцев. Мобилизация означает, что человека призывают, обучают, он год воюет, а потом его демобилизируют. Затем эта карусель стартует заново. Вложили в людей, вот мобилизированных обучили, вооружили, подготовили. Они стали эффективными, и в это время их увольняют. И приходится все повторять. Так сколько денег уже потратили на тех 210 тысяч бойцов? по деньгам? Давайте считать. он должен настрелять в тысячи две патронов. Да? Патрон там 10 гривен условно. 20 тысяч гривен на боеприпасы. Ну, тысяч пять потратят на топливо, возить его туда-туда с полигона. Ну, а если даже он не, не, не работает на боевой машине, а просто его надо доставить и привезти обратно. 25. Его, ему надо заплатить зарплату. Тысяч пять гривен в месяц хотя бы. Значит, 30. Его надо покормить на 2000. 32. Его надо амбудировать, одеть с бронежилетом со всем остальным. Тысяч на 8. 10. 40. А еще сюда надо добавить зарплату преподавателей и стрельбу не только с автоматов, но и артиллерией. Выходит, что на подготовку одного мобилизованного надо минимум 50 тысяч гривен. А теперь 210 тысяч мобилизованных умножаем на 50 тысяч гривен. Выходит 10 миллиардов 500 миллионов гривен. Именно столько потратили на подготовку мобилизованных на полигоне. Запомните эту цифру. Мы к ней еще вернемся. Хотя подсчеты условные, Минобороны на наш запрос так и не ответила. Вы понимаете, еще же вымывается огромный ресурс людей из экономики. На время мобилизации за бойцом сохраняется рабочее место и ему выплачивают зарплату. Конечно же, компенсирует эти затраты государство. Допустим, что с этих 210 тысяч официально работала лишь половина. И каждый месяц они получали, пускай, 2000 гривен. Но служба в армии — это год. Умножаем цифру на 12 месяцев, выходит 400 миллионов гривен. И еще на компенсацию заработной платы. Добавляем к этой цифре 10,5 миллиардов гривен, потраченных на обучение, и получаем фантастическую сумму. Почти 11 миллиардов гривен государство уже потратило на мобилизованных. А это, к слову, четвертая часть годового бюджета Минобороны. На эти деньги можно было купить 100 отечественных танков «Оплот», которые считаются одними из лучших в мире. Сейчас украинская армия – одна из самых больших в Европе. Четверть миллиона бойцов. Но из них лишь 50 тысяч – контрактники. Все остальные – мобилизованные и добровольцы. В этом году бюджет наших вооруженных сил составляет 40 миллиардов гривен. В следующем году обещают дать почти 70 миллиардов гривен. Но для создания профессиональной армии надо в несколько раз больше. Потому что миллиардов за пять справились. Долларов. Это немного. Для государства это вообще ничто. Тем более, при, если дать Западу твердые гарантии, что эти мероприятия начались, они не на словах, а они начались, то Запад поможет. За 5 миллиардов долларов можно сделать лишь эконом-вариант. В современных условиях нам нужна профессиональная армия, численностью порядка 50 тысяч человек, для того, чтобы эффективно сдерживать российскую агрессию. Но я говорю именно об армии профессионально. Я не говорю, что мы должны из 250 тысяч сделать там 50 тысяч. Конечно, останутся какие-то вспомогательные части, подразделения, базы хранения, без этого невозможно. Но для этого надо кардинально менять систему, уволить всех паркетных генералов и дать полномочия боевым офицерам. Если бы у нас было грамотное военно-политическое руководство, и оно бы поставило цели, какие-то задачи, смогло бы их возглавить, то общество пошло бы за этим человеком, за этим военно-политическим решением, и смогло бы мобилизовать и столько ресурсов. У нас была бы лучшая в мире, самая профессиональная, самая лучшая всех оснащенная армия. Но для этого надо понимать, для чего ты это делаешь ловушкам ловушка? чтобы создать профессиональную армию надо прекращать там воровать профессиональная армия если исключает коррупцию придется прекратить воровать вообще а разве могут они себе это позволить да профессиональная армия стоит недешево но сколько украина уже потеряла вместе с крымом россии отошли миллиарды долларов в виде нефти и газа в черном море Война на Донбассе лишила страну львиной доли экономики. На оккупированной территории 15% нашей промышленности. И главное, война привела к миллионам переселенцев и забрала тысячи жизней. И, наверное, в этом и есть главная проблема. Военные на Востоке хотят окончания войны больше, нежели власть в Киеве. Я хочу передати привіт своїй мамі, друзям, всім, хто мене знає, Село Гірське, Львівська область. Скоро буду вдома. Мішова. А, yes. а ну міша каже щось. Що сказати мені? Привіт, передавай. Передаю привіт. Передаю вітання своїх жінці, дружині. Як то каже, дитині своїй маленькій, самого найкращого здоров'я їм, не переживайте, повернемо живість, будемо перемогу для України. Передаю привіт своїй дружині, Юрічки, дочці Танечки, Елі Аліні і Ворошило Павтоло. Передаю привіт своїй коханій дружині, своїм синам, друзям, знайомим і всіх, хто мене знає. Слава, слава Україні! Героям слава!